хотела вас про Ил-76 запитати сегодняшней информации. Вы почули, что генерала звинувачивают в том, что была халатность. Как Министерство обороны до этого относится? Ну, я, Чи... я, не, я, не, хожу по Министерству обороны, не спрашиваю, как они относятся. То есть, а ваша позиция какая? ну, по идее, прокуратура должна как бы проводить расследование, передать в суд. Суд должен принять решение. А так... то, что халатность была, это как бы, ну, это очевидно, потому что самолет сбили. Ну, очевидно, что нельзя было сажать а, самолет груженный десантниками, в общем-то, пролетая над неконтролируемой территорией. Более того, ну, это на уровне слухов, я знаю, что в принципе самолеты обстреливали на заходе, там шло, шло три самолета на самом деле в тот вечер, а, и в общем-то первый сел, его обстреляли и сбили, насколько я знаю, второй самолет, который заходил на посадку, а третий смог уйти. Uh -huh. а, в общем-то, как бы, то есть халатности там, по-моему, выше крыши было. Добре, дуже дякую вам.